Баллада о незамечаемой полночи. Где-то на окраине галактики, выглядящей как конец квартала, может, просто ради профилактики полночь почему-то не настала. Ждут ее коты, поэты, воры, ждут ее бродяга и пропойца, и влюбленные, потупившие взоры, но все видят радужные кольца. То ли в памяти возникла ночь Ван Гога, то ли стекла запотели в звездолете. Те, кто верят, вспоминают Бога, а другие шепчут: мы в пролете. Но без грусти, страха и печали, на себя ли, на удачу вновь надеясь, эти кольца с картами сличая, все же не кричат в пространство «здесь я». А дома стоят, как космодромы, на окраинах изведанных галактик, и гроза висит, но нету грома. И не думает никто, что нет контакта. От себя рычаг вперед по полной и прыжок, кто верит в послезавтра. Полночь проскочив, лишь тот ведомый, что однажды приготовит завтрак